Так как я обещал э, через месяц огласить то, что я хотел бы сделать, а сейчас уже прошло месяц и две недели, то кое-что уже сделано. Ну, из сделанного. Э, переведена аварийка с газ 53 на газель. Автомобиль поменял. Э, эта замена дает больше 10 литров экономии бензина на 100 километров. По году, по моим подсчетам, самым скромным, это порядка 60 тысяч. Второе, что сделано, подписываю договор уже, это заменен банк. Овердрафт у меня был предложен под 25%, сейчас мы получаем под 18% овердрафт. По году это тоже порядка 20 тысяч. Ну, по услугам населению, я уже остановился на этом вопросе, когда я говорил об бухгалтерах-экономистах. По ним также э, хотелось бы, чтобы население э, было всегда э, обслужено, чтобы люди знали, к кому обратиться, чтобы им могли дать договор на проведение работ. И по этому договору человек в любой момент может спросить за качество, а не просто шабашку ну, сделали. Потом никого нигде не найдешь. Так, ну хотелось бы из того, что хочу сделать. В принципе, есть уже все, наработки есть. Перевод на газ автотехники. Для того, чтобы перевести на газ автотехнику минимально, скажем, не все еще, надо минимум 30 тысяч. Сейчас я не могу эти деньги выделить. Сейчас мне нужно заплатить зарплату. Но в перспективе это будет. По оранжереи и питомнику саженцев. В оранжереи закуплены материалы, пленка по камесь, делаются рамы, чтобы вместо стекла по поставить. В будущем попытаюсь по одной хотя бы, но заменить оранжереи на более современные, потому что те уже заняли. Ну, по-другому не скажешь. По питомнику саженцев мы закупаем для города постоянно саженцы, допустим, в ботаническом саду в Крым Роге. А почему мы их закупаем? Мы сами не в состоянии вырастить Это деньги, деньги. Значит, надо их зарабатывать. Так, ну, со временем попытаюсь, опять же, деньги, деньги и деньги. Попытаюсь оборудовать СТО в гараже. Специалисты есть, место есть, помещение. Надо э, там, подъемники купить, надо нормальный инструмент купить. Возможно, придется э, подписать договор с каким-то из э, дилеров по продаже автомобилей. Возможно, это будет специализированное СТО. Но зарабатывать деньги мы можем этим можем. Э, еще один вопрос. <coughs> Использование веток для щипы. Сейчас... Э, проводятся переговоры, мне должны дать калькуляцию. Мы, когда пилим деревья, ветки раньше вывозили на полигон ТБУ и просто их там, скажем так, закапывали. Но есть же технологии по изготовлению тех же пилет, по изготовлению той же щепы. Да, на щепу у меня, чтобы ее изготавливать, надо ну, хорошие Хорошая машина, которая это делает, она стоит 160 тысяч. Люди, с которыми я договаривался, и сейчас мы совместный проект сделаем по использованию веток для щепы, по утилизации этих веток. Что это даст? Это даст не возить ветки на полигон, не загромождать полигон раз, не тратить солярку на то, чтобы туда отвезти два. Кроме того, в нашей договоренности два человека, один человек будет, который саму машину обслуживает, от них, потому что машина их, техника вся их. Мои будут два человека, как подсобные рабочие, но они будут получать деньги. Сейчас вы знаете, что мы на четырехдневке. Я не хочу с этим мириться и не буду. По щепе. Сама щепа, кроме того, она материал. И когда я увижу калькуляцию, предложение, я посмотрю, разговор шел так, что мы еще должны на этом бжео зарабатывать. Что мы будем зарабатывать, вот посмотрим. Возможно, придется мне выходить депутатом депутатам, просить деньги хотя бы не в этом бюджетном году, но в следующем году. И самим покупать подобную машину. Люди, кстати, к тому времени у меня и научатся. Как с ней обходиться. Так, организация проектного отдела и технагляд, так называемый. Проектный отдел человек я уже принял, у него есть личная лицензия на технагляд. По моему предыдущему месту работы я знаю, сколько денег город тратит на эти виды работ. Так как у нас любой даже капитальный ремонт проводится только если у нас есть проект. Если проекта нет, бюджетные средства не выделяются. Это законодательно. Почему мы тратим для кого-то деньги, заказываем эти проекты, когда можем сами сделать? Это тоже наш заработок, и мы будем это делать. Об остальном я умолчу. Что еще хочу? Это вопросы конкуренции, потому что не хочу, чтобы то, что задумал, мои-то, часть людей уже знают об этом, но не хочу, чтобы предприниматели воспользовались до того, как мы выйдем на рынок. Вот и все. Это так, в общем. Ну, хотелось бы поговорить и о самом ЖКХ в преддверии праздника. Я бы хотел задать любому, кто меня видит, слушает, вопрос. Можете ли вы, идя с другом на работу, зимой, по расчищенной тропинке, хорошо посыпанной, полчаса, когда идете, говорить о ЖКХ. Хвалить их? Нет? Я так думаю, что нет. А если вы будете идти по колено в снегу, и у вас будет в ботинках полно снега, я думаю, вы полчаса будете разговаривать об этом. Так же, как и, извиняюсь, смывая унитаз, никто не думает, как туда попала вода, куда она уходит. Это незаметно, но это делают люди. Поэтому Этих людей, своих работников, всех работников ЖКХ и бытового обслуживания населения. Я хочу, очень хочу поздравить с праздником, пожелать им мира прежде всего, здоровья, ладу в семьях и достатка. Потому что все мы кормим своих детей, жен, матерей, своей семьи. Ходя на работу. И труд должен быть оплачиваем, хорошо оплачиваем, а не по остаточному принципу. Поэтому у меня желание, чтобы ЖКХ зарабатывала деньги, и тогда будет нормальная пятидневная неделя. Минимум, это минимум, я себе ставлю 10% премии, потому что сейчас 3. 5%. Я не считаю это в общей премии. Еще раз хочу поздравить всех работников! Счастья, здоровья, успехов! Спасибо за внимание.